Здравствуйте, дорогие друзья. Мы продолжаем наше общение сегодня с нашей очаровательной Еленой Зевулко, которая работает врачом и еще при этом берет на себя ответственность заботиться об Украине и решать проблемы других людей. Вот, Елена, мне одно непонятно. Человек учился 5-6 лет или 7 лет в медицине, пошел на работу, поработал 2-3 года. Неужели только из-за денег он уходит, потому что мало зарплаты? Или что вообще толкает людей уходить? Нет, он Где его отчаяние? Потому что надо довести человека до состояния отчаяния, чтобы он такое сделал. В чем это заключается? Нет, не только из-за денег люди уходят. На самом деле профессия врача – это очень сильно трудная профессия. Но он же знал до того, как пошел. Да, он хотел искренне помочь людям, но представьте, если, особенно в наших условиях украинских, он сталкивается каждый день с большим количеством тяжело больных людей или даже смертей, а это происходит много лет подряд. И, допустим, он целый день работает, да, и на его руках умирают люди, умирают дети, умирают подростки, взрослые, допустим. Но почему он не помогает им? Ну, не все болезни можно вылечить, к сожалению, это понятно, здесь много. Да? То есть он пытается помочь, все, но есть неизлечимые болезни, это не секрет. И получается, когда врач он пропускает эти случаи каждый день через сердце, это очень сложно. И приходить домой, когда у него есть там жена, муж, там, дети, семья, то есть психологически это даже очень сложно перестраиваться. Вы понимаете, когда очень каждый день, то есть много тяжело больных людей, и не всегда врач может помочь, что иногда у врачей бывает тоже депрессия. Бывают такие угнетенные состояния, и он пропускает эти случаи через свое сердце. И ему надо тоже восстанавливаться. Наоборот, а врачи говорят, что им все равно, что они просто закрывают глаза и говорят, что им не делать. Но мы больше об этом слышим. Да. Почему врачи становятся такими? Просто когда это даже феномен, психологический феномен, это если человека помещать на длительное время такие условия, приближенные к военным, да, когда он видит какие-то повторяющиеся события, например, смерти, их много, то просто происходит как защитная реакция, для него, да, чтобы ему выжить и чтобы дальше там, работать, продолжать все это смотреть. Он не может просто пропускать через сердце, иначе он не сможет там, остаться работать. Да, у него самого, я знаю, что людей, врачей, которых самих психологические срывы из-за этого. То есть стресс и срыв, психические срывы из-за того, что они теряют каких-то людей, которые не могут помочь. Это очень сложно, это психологически, это очень сложно. И поэтому это у многих врачей просто уже по срокам истечению времени, да, по опыту просто это как защитный барьер стоит. Это как они просто логику включают, чтобы помочь логически мыслить, но через сердце многие случаи они не пропускают. Но кто-то говорит, что на Западе, что поработав 3 или сколько-то, есть такое, что их да, есть отрасли медицины, например, онкология, там, гематология, реанимация, которые, когда очень сложные больные, то есть в онкологии они умирают практически каждый день молодыми людьми. И если еще гематолог, например, реаниматолог, и он видит, то на Западе, чтобы это не отразилось на дальнейшей судьбе врача, то они работают только 3 года с такими больными, а дальше их переводят на более легкие отрасли. В нашей же стране никто даже эти темы не поднимает, не говорит. То есть человек работает пожизненно, и, конечно, видя такой уровень страдания и работая в такой профессии, но, если честно, он не может остаться нормальным, как мы все, это очень сложно. То есть это человек, который, это его призвание, который уже там остается работать, это его призвание. И, конечно, я еще раз говорю, что я считаю, что эти люди совершают подвиг. А почему тогда врачи часто сталкиваемся с такой историей, что говорят, что врачи отказываются лечить людей? Почему их проклинают? Потому что, говорят, отказываются лечить и посылают их в аптеку или куда-то. Я говорю, у меня денег нет, уходи отсюда, или что-то такое. Почему? Это то, что должна была делать больница. Хорошо, у меня вопрос. Я иногда, когда такая ситуация, беру свои деньги, иду в аптеку и покупаю человеку лекарства. Но это я, потому что я хожу в христианскую церковь, да, я так иногда помогаю. Если у человека реально, что он должен делать? Он должен брать свою зарплату, эту 1000 гривен,
и помогать, и покупать. А почему он должен брать свою зарплату? Ну, потому что нету. У кого нету? Средства как-то вот так распределяются, поступаются, что, к сожалению, очень плохое финансирование сейчас поликлиник, больниц. Не хватает элементарного, медикаментов не хватает еды, не хватает ничего. То есть у врачей этого нету. И больные иногда они этого не понимают, они считают, что врачи там присваивают или себе берут. Да, так а я говорят. говорю им открыто, что у меня было несколько вот случаев. Ну, конечно, когда я говорю, что вы понимаете, ничего нет, вам нужно купить, и человек, он нормальный, понимает, идет покупать. Но иногда, когда вот человек не понимает, и все, я беру свои деньги, иду покупать. Вот эту зарплату, 1500 гривен, беру и иду покупать ему. Почему? Потому что иногда бывают жизненные ситуации, обстоятельства, ему действительно нужна помощь. И нужно помочь, я понимаю, что я за это отвечаю. Но я помочь не могу, потому что нет самого необходимого. Ну вот получается вот сейчас... Есть же у тебя начальники или больница, есть там руководство. Да, есть. Ну а почему не писать заявление, что не Так хватает? они сами не заложники, они, господи, эти схемы, эти потоки, их никто не может проследить, они в точно такой ситуации, у них жалобы, стоит очередь с утра до вечера. Жалобы от людей, да? Конечно, ко всем. Но это просто экономическая ситуация в нашей стране, это не выделяется финансирование достаточно. Правительством не выделяется. То есть даже если ты, даже как врач, кто-то от тебя подходит и говорит, ну у меня нету, я умираю, и ты тоже видишь. И ты можешь же подойти просто к начальству или в больнице и писать заявление. Поймите одно, что все начальства, больницы и врачи, все стараются какие-то делать запасы, то есть максимально, то есть если идет первое, что это везде у всех, это обеспечить вот такие вот лекарства, скоропомощные. Каждый человек старается их закупить, что главврач, что простой врач, чтобы помогать. Ну, понимаете, когда поток людей огромный, и нету, они кончаются, что же они могут врачи сделать? То есть, понимаете? То есть нет, они хотят, то есть врачи это делают, они все понимают, они же... Да? Конечно, конечно. Просто не справляются, это как боевые действия, понимаете, много. Украина первое место в Европе занимает по смертности сейчас. И больных людей, тяжело больных очень много, и умирающих. То есть Но надо тогда написать письмо министру. Да сколько их писали уже. И говорили, он понимает все, он все понимает. Мы говорили эту ситуацию, о чем, что министр не задержится больше года в кресле. Когда он пытается что-то сделать, та сила по квоте, которую он прошел, то есть, чтобы пройти дальше в парламент, они его снимают, чтобы он не делал никакой реформы. Потому что это очень болезненно, очень много жалоб, и не проголосуют за эту партию в парламенте. Потрясающе, это просто нам помогает. Но я абсолютно уверен, что вы, которые слышите это все, вы, наверное, поняли, почему мы должны... Врачи, оказывается, не наши враги. Оказывается, врачи не враги. Спасибо, что ты нам открываешь глаза. Спасибо. Завтра продолжим это общение.